Вот в выходной день выезжает машина. Она заехала, развернулась и выезжала.

можно забрать? да? снимать? Да, я понимаю, это сам. Что ты, камера Давай, бери Я хочу скласти заяву, мені таке ще погрожувало забрати в мене камеру. На цих ребятах є будь відео. Лас, закону міліції прийміть заяву. Зараз приймемо. А представтеся, хто ви, будь ласка. Мене звуть Дмитро, фамілія моя Федоренко. Я, якщо треба, вам приділю своє посвідчення журналіста. Але мені потрібно з'ясувати, хто ви. Шкраб Максим Юрійович. А, а вы? Будь ласка. Ну, згідно закону про милицию, статья 5, чья чи там, зараз новый. Ну, а, Базалук Александр Владимирович. Добрый. Можно? Аркуш у вас есть? Да, конечно. А, вот я на этом напишу. Смотрите, как раз готовые уже. Ну, здесь вот гражданин Ахатина есть тоже такие самые. Не, ну я понял. Ну, главное, чтобы я описал, что вот они мне угрожали камеру забрать.